Значит, сегодня мы в городе Изюме проводим штаб по подготовке к осенне-зимнему периоду и по поручению главы Харьковской областной государственной администрации Юлии Светличной я в то же время инспектирую ход дорожных работ, которые сегодня проходят в городе Изюме. Хочу сказать, что центральная дорога которая 10 километров по самому городу Изюму от въезда до выезда города Изюма не ремонтировалась уже очень многие-многие годы капитально. Здесь делался ямочный ремонт, обходились небольшими средствами, просто как бы этот ямочный ремонт потом долго не служил и практически он дорога выходила со строя. В этом году по настоянию главы Харьковской областной администрации Юлии Александровны Светличной, значит, когда она разобралась с этой дорогой именно в самом городе Изюме, потому что это вопрос социальный, крупный город областного подчинения. И благодаря ее настойчивости мы сюда через государственные структуры, через автодор получили финансирование именно на эту дорогу и на этот мост. Значит, порядка где-то в этом году мы около уже 7 миллионов потратили на реконструкцию этого моста, на котором мы сейчас находимся. Значит, мы сейчас четко расписали график выполнения работ и до Дня независимости 24 августа этого года этот мост будет сдан в эксплуатацию. Значит, для этого у нас есть все материальные ресурсы, для этого у нас есть полностью вся ситуация, связанная с технологией выполнения работ. Также хочу сказать, что основная дорога вот 10 километров, которая, я уже сказал, что по настоянию губернатора области сейчас находится в ремонте, значит, будет тоже сдана к 24 августа. Средства, значит, которые выделены сюда, они, конечно, очень большие. Значит, всего на сегодняшний день порядка 56 миллионов выделено на дорогу Чугуев-Изюм. Это два участка. Первый участок, который уже сделан от моста в городе Чугуевы до поворота на Купинск. Вы знаете, этот участок уже закончен. Вторым этапом идет вот этот участок, который по, проезд по городу Изюму. Значит, до э, дня независимости это должна быть идеальная, качественная дорога с хорошей разметкой, с э, удобным мостом, который у нас прослужит теперь очень серьезное время. Мы говорим о том, что э, сейчас самое главное проследить за качеством работ, чтобы э, сегодня здесь выполняет м, очень мощная серьезная компания «Автомагистраль» эти работы. Э, техника э, современная, вы видите, как работает. Но мы по окончанию работ, естественно, э, перед оплатой подрядчику у нас создана комиссия по распоряжению главы Харьковской областной администрации Александры Светличной, в которую входят и общественные организации, в которую входят профессионалы, работники автодорожного университета, значит сотрудники, которые, значит, профессионалы именно строители, дорожники. Эта комиссия обязательно проверит качество выполнения работ, и мы тогда подпишем им соответствующие документы на оплату денег. И дню независимости изюмчане получат хорошие хороший ремонт моста и нормальную, красивую, с разметкой дорогу по всему городу Изюм. Ну, вся Изюмская громада, баче какие в этом году идут капитальные ремонты дорог. Сейчас мы находимся на нашем залізничному мосту, где идет теж капитальный ремонт. Перед этим выступал заступник главы Державной администрации Шахненко, который рассказал Коли буде завершене будівництво моста, коли буде завершена робота по дорозі, яка йде через місто ізюм, це буде 24 серпня до дня незалежності нашої країни. Хочу від ізюмської громади подякувати нашому губернатору світлічної Юлії Олександрівні за те, що вона приділяє багато уваги нашому місту. Району за те, що це в першу чергу, її заслуга за те, що в нашому місті ведеться ремонт і моста, і дороги через міста. Хочу дуже подякувати.